Всем добрый вечер. Елена, расстановщик, моя коллега, и я, Ева, очень рада приветствовать вас на вебинаре, на прямом эфире по диагностике рода. Будем открывать вам главный секрет каждого расстановщика. И несмотря на все сопротивления, мы с удивлением обнаружили, что прямой эфир, например, в Инстаграме мы можем провести только если у нас есть 1000 подписчиков минимум. Но пока у нас нету 1000 подписчиков, есть только вы. И, пожалуйста, поставьте в чате единичку, если вы пришли по рекламе на mail, получили письмо, чтобы мы тоже могли оценить, откуда к нам приходят люди, откуда мы получаем информацию. Пишите в чат единичка, если вы пришли по рекламе по мейлу. Двоечку пришлите, если вы в статусе у кого-то увидели. На WhatsApp, где мы еще, Лена, рассылали. В Телеграме. В Телеграме, отлично. Телеграм пусть будет троечка. И мы потом посмотрим, нам это важно, чтобы не терять контакт с теми, кто действительно интересуется. Мгм, отлично. И большинство из вас уже знакомы с расстановками, но сегодня мы скорее даже будем говорить не про расстановки как таковые, а именно о том главном инструменте любого расстановщика и о том, что мы можем сами сделать, чтобы помочь себе выйти из разного рода трудностей. Каждый может сейчас подумать, например, о какой-то своей трудности, что его привело, какой поиск сегодня к нам на эфир. И просто можете отмечать, записывать осознания, которые к вам придут. И я знаю, что тема отношений особенно актуальна и а, животрепещущая для любой женщины. И мы построили такой эфир интерактивный с вопросами. Так что если у вас в процессе возникнут какие-то вопросы, вы просто поднимаете руку, видите там, где реакции. Согласны? Тогда начинаем. Остальные будут в записи смотреть. Добро пожаловать, кто к нам присоединился. Всем добрый вечер. Я буду помогать Еве, буду задавать вопросы. Если у вас будут возникать вопросы, вы можете тоже это делать. И первый вопрос, вообще, что такое такой загадочный инструмент, о котором мы сегодня будем делиться, как он называется, и почему люди вообще в своей жизни повторяют одни и те же сценарии, и как этот инструмент, о котором мы будем говорить, может нам помочь. В особенности женщинам, которые снова и снова наступают на одни и те же грабли. И, возможно, мы задаемся вопросом, может быть, причастны как-то мои родственники, например, бабушка, к этим ситуациям. Да, я писала в рекламе, например, ваша ли это трудность, да? Ну, на самом деле мы знаем, что это не грабли, на которые наступают, а это семейные сценарии, повторяющиеся трудности, которые уже проживал кто-то, ну, если мы говорим о женщинах,
из нашей родовой системы. Часто это мы берем поведение мамы, да, то есть девочка, потомок смотрит на свою маму, она одна живет, несчастная, терпит, и девочка бессознательно просто берет этот сценарий. Вы все знаете уже наверняка, что дети через подражание обучаются. И она берет этот сценарий, другого она не знает, другого она не видит. И внутренне, ну, значит, женщиной быть, это значит терпеть, это значит страдать в отношениях. И когда она вырастает, она воспроизводит точно такой же тип поведения в отношениях. Причем бабушка тут, да? А потому что бабушка делала то же самое. И мама взяла, точно так же, как внучка переняла, ну, то есть девочка, да, переняла у мамы, точно так же наша мама когда-то переняла этот сценарий у бабушки. А генограмма нам в этом как помогает? Генограмма, да, как я уже сказала, это система, где мы расписываем до третьего поколения обычно. И когда мы ее строим, мы прописываем, и мы сразу видим, как один за одним, да, 3 поколения по женской линии повторяют одни и те же сценарии. И клиент или мы сами, когда начинаем прорисовывать вот эти вот истории свои, когда мы видим не какие-то фантазии, а факты, только тогда, когда мы определяем эти факты и видим вот эти совпадения, появляется шанс это изменить. Потому что пока мы не знаем, ну, мы живем, как живем. Ну, для нас это не проблема. Ну, внутренне мы соглашаемся так поступать. Да, вы верно говорите. Я извиняюсь, да. Можно говорить, да? Ну, то есть, Если есть ну, вопрос, да, вы можете задать. да, можно задать, да? Вот вы очень верно говорите. Вы сейчас транслировали мою судьбу. К М. сожалению, я терпела. Я вот по адресу, да. Вот, ну, то есть, спасибо вам огромное, кстати, по поводу, да, то есть, педагогисche Betreuung, да, вот, ну, то есть для центра все отправили, ну, это мы уже приват, да, в чате с вами Да-да-да. дальше будем, да, то есть общаться. Вот, но это действительно вот моя история. Я 10 лет терпела. Так я хочу сказать, ну, не я одна такая. Очень много женщин терпят, да, вот. То есть терпят и насилие в семье, терпят вот эти вот родовые программы, которые вот, ну, нас, вы правильно сказали, нас просто, ну, так воспитывали, понимаете? Нас так воспитывали. Терпи, хто терпен, той спасен. Ти повинна, і все. Тобто ти должна Да. мужу, ти повинна Мгм. чоловікові все робити, терпи, б'є нічого, значить любить. І я вот так вот жила, я жила вот 10 лет так. Да, Ради спасибо. ребенка, Так, ради да. детей. Так Да, живут то есть очень многие это все женщины на настолько самом деле. глупо. И у меня были знаки, я это чувствовала, я это понимала, Давайте что я последняя продолжим. в нашем Я, да, роду, извините, а которая как вас зовут? Как вас зовут еще раз? Анастасия. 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 Спасибо большое. Да. Вы отмечайте эти вещи Мгм. обязательно, да, вот все, что вам приходит. Мгм. Мы Мгм. сейчас только начали. Мгм. Поверьте, Мгм. мы каждая не просто проживаем похожие судьбы, но несем отпечаток патриархата, веков патриархата. То есть 100%, да. нормально Это человек, действительно патриархат, который да, то есть мы несем, сквозь года, то есть вот нас, ну, воспитание, да, то есть сквозь года всех это, так воспитывают. это Да, это очень. психологический подход. Давайте поговорим о системном, он немножко отличается. Мгм. И это как память рода, да, вот, например, когда мы рисуем, прорисовываем, потому что мы берем мамин сценарий, мама берет бабушкин сценарий, дальше идет пра-пра-пра, и так дальше 7 поколений происходит, и даже больше. И когда мы, например, составляя генограмму, отмечаем
факты. Обязательно нужно отмечать года рождения и года событий. Например, для женщин важно, да, вот когда мама развелась, бабушка когда развелась или дедушку потеряла. И тогда мы видим, бабушка развелась 28 лет, мама развелась 28 лет, и женщина, которая пришла ко мне на консультацию 28 лет, подает на развод. И потом приходит, ну вот мне так не везет, да, мне так не везет, но мы же видим, когда мы прорисовываем, что это не вопрос вообще везения, просто ситуация повторяется. Поэтому мы бессознательно следуем вот этой динамике, даже не из того, что мы унаследовали через воспитание, а именно система родовая нам навязывает этот сценарий, который уходит далеко-далеко дальше даже за наших прапрабабушек. То есть ты говоришь, если мы вот так задаемся вопросом, почему мне в жизни не везет, то генограмма может объяснить это, показать. Да, Это и так? чем генограмма на самом деле отличается от обычного расспроса о родственниках, да, то есть часто вы же можете слышать, ну, да, можете расспросить, пока бабушка с дедушкой живы, там, или пока, ну, дядя с тетей живы, там, какие события травмирующие происходили, были ли какие-то в семье тяжелые потери, да, но на самом деле нужно помнить, что чем генограмма принципиально отличается от такого рода расспросов, конечно, мы спросим у них, да, аккуратно, опять же, с уважением, потому что генограмма отличается системным подходом. Когда вы просто расспрашиваете, вы слушаете историю, часто которая интерпретируется, да, там дедушка был плохим, бабушка страдала. Генограмма — это реальный инструмент, это схема, и там нету никаких нравственных оценок, только факты. Даты, конкретные даты, не придуманные, они были. Возраст — это был брак или развод, болезни. Да, это все отмечается, и когда вы это видите наглядно, выкладываете, первый раз вы это видите, кто из вас до этого делал генограмму, это отличается от родового дерева, да, когда мы выкладываем вот с этими датами, с этими тяжелыми событиями, то очевидны повторения. И мы понимаем сразу, что это не просто какая-то случайность. Например, из опыта тоже пришла клиентка, у меня чувство тревоги нарастает, хотя вроде бы все хорошо в жизни, и муж, и дети, и работа. Но вот какая-то такая тревога непонятная откуда-то взялась. Мы начинаем составлять генограмму. У мамы панические атаки в 30 лет начались с посещением психолога. У ее мамы, то есть у бабушки, в 30 лет диагностировали шизофрению, клиентке 29 лет. Нужно ли мне продолжать? Куда она дальше может прийти? И это не совпадение. Я тут никого не пугаю. И на самом деле с большинством, 99% психологических нарушений, это я по самым оптимистичным подсчетам сейчас говорю, причина их находится именно в роду. Как и у некоторых других, например, сахарный диабет, который уже медицина официально установила, передается по наследству. В таком случае мы Конечно. Мгм. можем использовать генограмму как инструмент, который может нам указать, что мы можем какую-то проблематику отследить в болезни и как-то с этим работать. Так? Да, конечно. То есть в зависимости от запроса, как вот я начала, да, каждый приходит с какой-то проблемой, да, то есть или в отношениях, или с деньгами.
Потому что у каждого в роду обязательно, наверняка, если проблемы с деньгами особенно повторяются, то были кто-то там сослан, раскулачен, пожар или что-то еще. Или с болезнями, да, то есть как вот психологические нарушения. Ну вот, например, интересный тоже случай из практики у меня был, ну не совсем с болезнью, но физически, да. Клиентка пришла, правда, она с проблемой в отношениях пришла, молодая девушка, но когда мы начали с ней составлять генограмму, и она вскользь еще упомянула, там чуть-чуть прихрамывала, что вот у меня нога и там голеностоп все время никак не может, то есть есть улучшение, подворачивает, идет на физиотерапию, проходит на год примерно, хватает, потом опять подворачивает. И так вот несколько лет все время не может вылечить этот голеностоп. Начинаем составлять генограмму, что мы видим? Дедушка потерял левую ногу на войне. И внучка вот так из лояльности к своему дедушке неосознанно переняла вот эту физическую трудность. И здесь есть тоже такая особенность, да, что со временем оно как бы немножко смягчается, да, то есть не обязательно, что если дедушка потерял ногу, значит, все его потомки должны ногу терять, да, то есть это может быть со временем немножко смягчаться, да, или, например, как мы говорили про шизофрению, там у бабушки была шизофрения, а внучки, может быть, просто паническими атаками все закончится, но все-таки, зная, откуда идет корень проблемы, психолог может принести только временный эффект, да, то есть проблема до конца не уйдет, если не пользоваться Хотела я сказать. дополнительным, да, да, Анастасия, Да, давай. вы вот, да, вы сказали, что, да, то есть это все вот влияет. Даже да, то есть они влияют, да, ну, то есть наши родственники, да, то есть, ну, вот у меня прадед, ну, пример мой, да, вот прям скажу, что без всяких там, да, то есть долгих историй. Мой прадед умер на войне, то есть он без вести пропавший, вот, и также, ну, то есть он и в Первой мировой воевал, и во Второй. Его имя Максим, и мой родной брат, ну, то есть моего родного брата назвали также Максимом. В честь прадеда. И плюс еще мой родной брат сейчас воюет в Украине. И то есть, естественно, мы с мамой, ну, мы это прекрасно понимали, тут, ну, для нас, но для меня это все понятно, вот то, о чем вы сейчас говорите. То есть вся эта история, она прожитая, и она вот в моей семье, да, то есть это вот если говорить о брате, о прадедушке, да, то есть одно имя, да, то есть и мама молится, просто каждый день молится, она уехала к нему в Украину, она была здесь в Германии, уехала в Украину, так как она не может оставить своего сына, вот, без молитв, без вот этой вот опеки, потому что она понимает, что это может произойти. Вот, то есть, да, вот, ну, такие какие-то, даже, знаете, это какие-то родовые проклятия, я скажу так. Ну, грубо говоря, да? Мы здесь не будем говорить про проклятие, просто, ну, мы знаем, ситуация сложная действительно, и... И математически это объяснить возможно. Ну, то есть, получается, все повторяется, все в этой жизни повторяется. Правильно, да? То есть, Да, но да, мы всегда отталкиваемся от запроса клиента, да, то есть понятно, что мы все сотканы из того опыта предшествующего, которого мы получили от наших без родителей. прошлого не будет будущего. Ну, то есть, Да, да, вот абсолютно верно. так, Но не все да. переплетения и не все, как сказать, вот эти Могут вот коснуться нас в будущем. печати, нет, Да. они не все негативные, да, Мгм. они не все негативные. Например, если говорить о том, что вот, например, у меня лично, да, у меня, начиная с дедушки, ну, по крайней мере, дальше там я уже не знаю, все переезжали. То есть дедушка переехал, папа переехал, мы сами переехали, мой брат переехал, у папы брат переехал, мои дети уехали тоже. То есть я не считаю, это, конечно, навязывается системой, вот эти передвижения, но для меня это не что-то негативное.
И мы знаем также, что вот, Все например, у меня... кочевали. Вот у меня мой дедушка тоже, он казаком, кстати, был, я забыла добавить, казак, то есть запорожский казак, я вам серьезно говорю, у нас есть фотография осталась, получается, он на лошади, да, то есть мы запорожские казаки, то есть это и мой брат сейчас защищает Украину, запорожский настоящий казак, а я казачка, вот я очень сильно, ну, я сейчас это понимаю, вот вы говорите, и я думаю, я казачка, ну, да, ну, то есть, Анастасия, у плане, меня донские казаки тоже в крови. да, вот, Так у что... меня фамилия, А и вы с больше каким я вам хочу запросом? сказать, моя фамилия при рождении, девичья фамилия, да, то есть вот, да, фамилия Нама, да, то есть вот, Гиборева, Півтора Павла, это чисто казацкая фамилия, А вы с Півтора каким Павло. запросом зашли, Анастасия? У вас какой запрос? Вопрос. Какой был? Запрос. Вот кто-то заходит с проблемой в Запрос, я отношениях. извиняюсь, я, получается, подключилась в 19:15, и я просто цифру 3 ввела, вот, то есть можете мне пояснить, там, я так понимаю, по цифрам, да, то есть первый Не-не-не, вопрос, второй, не-не-не, третий, да, или как? смотрите, Анастасия, Можете вот пояснить, я мы... извиняюсь, я не Да-да, слышала, да, да, спасибо. не в То есть курсе обычно событий. мы просто выбираем какую-то Да. сферу, которую бы мы хотели немножко дотянуть, да? Отношения, Да, я работа, понимаю. там деньги, Мгм. здоровье. Мгм. И нужно выбрать Мгм. вот какую-то сферу, и вы смотрите в процессе вот нашего сейчас интервью, нашего эфира, Мгм. что откликается, и просто пометочки делаете. У нас есть еще некоторые люди, которые здесь, да, и в конце давайте мы сделаем так, и вы просто записываете, если какой-то вопрос, и в конце мы ответим на вопросы тогда, да. А то у нас еще для вас заготовлен материал полезный, так что смотрите, как вам откликается. Спасибо. Ева, Да, можно хорошо. у меня Спасибо. вопрос? Да, давай, Оксана. Смотри, я так поняла, генограмма, чтобы составить генограмму, надо знать о судьбе своих родственников по третье поколение. А если ты их не знаешь, ты можешь составить тогда генограмму? Если Смотри, ты, мгм. если нет такой информации, это возможно потом, то есть это возможно генограмму составить? Смотри, опять возвращаемся к запросу, да, в любом случае мы можем ее графически составить, даже если мы не знаем имени, потому что мама у нас была, мамина мама у нас была, они были, да, и по отчеству, например, можно прояснить имена хотя бы родителей, там, мамы или бабушек. И мы вот в воскресенье, почему мы сегодня собираемся, просто с Леной решили дать немножко больше информации для того, чтобы понимать, а что мы будем делать в воскресенье. Мы будем конкретно составлять для каждого генограмму, да, то есть вы сами будете составлять, мы дадим вам все инструменты, все правильные вопросы. У нас будет информация о том, на каких сайтах можно искать родственников, например, да, вот мой муж Андрей тоже долгое время не понимал, что он делает в Берлине, пока вот мы не изучали расстановки, и там мы начали составлять свои генограммы, так сказать, начали копать. И вот без вести пропавший дедушка, он его нашел по архивам, потому что архивы сейчас, время прошло, засекречено, да, и архивы раскрыты, и есть в интернете на самом деле ресурсы, по которым можно найти. Мы даже ездили на его могилу, братская могила на границе с Польшей, здесь недалеко, час езды. И что это дает нам на самом деле, да, мы вот вначале не сказали, но самое важное, что это нам дает внутреннюю опору. Когда мы знаем внутренне и включаем вот этих забытых предков, назовем так, да, потому что прямых предков, мы соединяемся снова с силой рода. В расстановках мы часто видим, что когда мы выставляем вот этих забытых, Кристина Лабвакар, добро пожаловать, знакомые лица присоединяются, рада видеть.
Да, когда мы включаем их, даже когда мы просто в поле их выставляем, начинаются эмоции подниматься, да, то есть представители говорят о том, что рад видеть и ну, плакать, как давно ждала, да, вот, то есть система навязывает на самом деле вот этого соединения. И происходит удивительная вещь. Когда мы включаем того, кто забыт, предок, ой, то есть, извините, потомок, больше не проявляет трудность, которая была связана с этим предком. Чудесные исцеления, чудесные замужества, чудесное рождение детей, когда несколько лет там. И это все происходит, и есть куча доказательств из практики, когда люди находят пару, люди находят работу, люди получают деньги, люди находят деньги где-то там в загажниках, да, Лена, вот как раз у Лены был интересный случай. Вот, так что и вот для того, чтобы нам проявить вот эти вещи именно в генограмме, есть определенные вопросы, которые мы задаем. Да, и тут нету Какие каких-то... же вопросы хорошо в первую очередь, какие вопросы нам хорошо в первую очередь задать, когда мы будем составлять генограмму? Да, Лен, спасибо. То есть мы как расстановщики понимаем, что на самом деле нету главных вопросов или второстепенных вопросов. Один важный самый вопрос, когда мы расспрашивать начинаем клиента, какие трагические события были в семье. И тогда мы идем по каждому уровню, да, по каждому поколению. Основываясь, конечно, на проблему клиента. Нас и больше будет интересовать, если запрос про работу или про деньги, будет больше интересовать ситуации, где родственники или предки теряли деньги, пожары. Да, если проблема в отношениях к запросу клиента, про проблемы в отношениях, то нас будет больше интересовать смерти, разрывы, почему расходились там бабушка, дедушка, прапра или мама, там первые это партнеры были и так далее. Например, хорошо задать вопрос, там, сколько маме было лет, когда бабушка умерла, да, как она умерла, она от старости умерла или трагические какие-то события. Может быть, она от тяжелой болезни умерла, что повлияло на всю семью. Долго болела бабушка, и мама вообще детства не знала, потому что ухаживала за ней, ухаживала за младшими братьями и сестрами. И тогда, например, вот чтобы посмотреть, например, какие трудности могут быть, да, вот если, например, мать, или давайте возьмем отец, там, потерял своего отца в 7 лет, то его сын бессознательно может в 7 лет начать, ну, чудить, да, ну, ходить из семьи, как-то вести себя, драться, замкнутым стать, да, асоциальным таким, может даже заболеть. И причина, к медикам можете ходить долго и упорно. Причина будет в смерти дедушки. И это парадоксально слышать, кажется, когда мы первый раз об этом узнаем. Но на самом деле для расстановщика это нормально. И это именно то, что мы ищем. Самый важный вопрос, первый, который мы задаем, кто был исключен, да, про кого забыли, например, аборты, умершие дети рано, пропавшие без вести. Исключенные – это те, про кого обычно молчат. То есть, возможно, это те, кто с войны не вернулся, да, вот без вести пропал, или жизнь самоубийством покончил, или внезапно умер от болезни или от несчастного случая, а может быть и от голода, да, времена были разные. И в каждой семье, без исключения, обязательно найдутся такие исключенные, о которых не говорили.
Ну почему же исключенные члены семьи имеют такую власть над нами? Есть какая-то причина? Да, Лена, конечно, есть причина. Спасибо. Потому что система семейная, родовая, она стремится восстановить целостность. Мы говорим, стремится восстановить справедливость. И если кто-то умер или пропал, и про него забыли или не говорят, то система будет восстанавливать эту несправедливость. А как она будет восстанавливать эту несправедливость? Через того, кто придет позже, через ребенка, который родится, через потомка. То есть Например, за грехи своих детей, точнее, за грехи отцов и матерей, родителей отвечают дети. Так и есть. мы не говорим здесь про грехи, все-таки это просто жизнь. Есть травмирующие Нет, ну почему? события. Ну, аборт это грех, ну, то есть, да, вот какие-то такие моменты. То есть, получается, это правда. Ну, я верю в Бога, да, то есть Ну, мы религиозный здесь не человек, и будем говорить я про так понимаю, что религию, да, но бывают разные ситуации, но да, она и косвенно немножечко, да, то есть, оно влияет, конечно. То есть, если мы говорим об аборте, например, да, то женщина соприкасается. несет в Мгм. себе эту память и знает о том, даже если у нее после этого родились дети, даже если два, даже если три, даже если Конечно. пять, Фактически, то все да, равно да. тот, кто был абортирован, он Мгм. занимает в ее душе рану, и она об этом знает, бессознательно. Естественно. Но проблема начнется у тех детей, которые после этого родились, да, потому что в память о том, кто до них нерожденный, они могут не позволять себе реализовываться в своей жизни, не позволять себе быть успешными, не позволять себе счастливых отношений. Просто переплетен, то есть брат там или сестра умер, и я следую за тобой. Да, то есть есть такая расстановочная системная динамика, когда ребенок, который пришел после, он не проживает свою жизнь. У меня был такой интересный случай очень в практике. Тоже женщина пришла с отношениями разбираться. И в процессе расстановки проявляется второй ребенок. То есть второй ребенок, к которому она привязана. То есть потому что мы работаем через представителями, она мне говорит, у меня нет второго ребенка. У меня не было никогда выкидыша, у меня не было никогда аборта, а представители, понимаете, вся система, вот прямо на него, вот причина проблемы там. Вся система туда разворачивает. Мгм. Я работаю с полем, я работаю с информацией, да. Она мне на утро звонит и говорит, у меня было эко, и вот этот второй, который не родился, это тот, которого потом отсоединили. Да, вы знаете, что такое эко. Поэтому, но это такой маленький пример, но на самом деле женщины раньше теряли детей, да, когда у нас не было противозачаточных средств. Спросите у вашей бабушки, пользовалась она таблетками или чем-то еще? Не Да, было нет, такого, конечно. да? А это мы несем след этого. Мы несем. Да. Или если мы сами, вот как женщины, делали когда-то аборты, да, то это все в нас очень живо, или наши мамы. Так что Может ли нам генограмм показать, когда, например, у нас есть тревожность? Какие вот есть вещи, которые показывают нам на это, если мы используем инструмент вот генограмма? Ну вот, например, если приходит кто-то и жалуется на тревожность, то здесь, конечно, может быть, сейчас такое время, и кажется, что все такие немножко взволнованные, все немножко такое затронутые, беспокойные, да. Нужно прояснить. Первое,
когда началась вот эта тревога у человека, да, нет ли у родителей в этом же самом возрасте какого-то события, там, потеря ребенка, рождение ребенка, развод, может, кто-то заболел. То есть, когда потомок испытывает чувство тревоги, у его родителей, возможно, в этом возрасте что-то было такое, что нам нужно проявить. Или, например, болезни, повторяющиеся по линии бабушки там, или, извините, мамы или папы. Да, например, если вот у одной клиентки, да, у бабушки и у мамы были панические атаки, и обязательно у нее в 30 лет, да, то есть чувство паники такое проявлялось. И нужно искать по предыдущим поколениям, кто был исключен. Да, и мы узнали потом, что бабушка или прабабушка, я сейчас не помню, она заболела психически, и ее ну, в психологическую лечебницу, да, грубо говоря, в дурдом ее закрыли, и про нее никто не говорил. Да, это как было, ну, такая секрет семьи, стыдно, да, и больно, и не пойдешь там, это не радость какая-то, что кто-то родился или там замуж вышел, женился, наследство получил, а вот такая боль семьи, и про это не говорили. И что тогда делает семейная система? Она навязывает эту проблему. Да и есть такая бабушка, прабабушка. И каждая женщина по линии женской заболевала потом в 30 лет таким заболеванием. Но если мы находим это, то вот это чувство тревоги удивительным образом просто пропадает. Почему? Потому что мы предка восстановили, мы вспомнили про него, мы выплакали на поле все слезы. И не нужно тогда потомку нести этот груз. И тревога уходит, и навсегда уходит, врачи удивляются. Вы плакали слезы, вопрос, да? Вы сказали, выплакали слезы, да, вот я на протяжении всей своей жизни, к сожалению, очень часто плачу, ну, то есть я плачу не без повода, ну, то есть есть весомые вот именно психологические вот эти вот все, да, моменты, ну, вот в плане, ну, каких-то, я вот называю это родовые, ну, пусть это будут, ну, какие-то неурядицы, вы говорите, проклятие неправильно, да, там, типа неурядицы. Окей, и вот Но мы, Анастасия, с есть вами просто можем вещи, которые отдельно... вот они объясняют. Да, да, совершенно верно. Пока мы Да? не знаем, Да. откуда это пришло, нам кажется, что это, ну, что-то непонятное, да. Но когда мы начинаем искать, когда мы узнаем, у нас есть все шансы Цепочку, наладить. ну, логическую цепочку эту всю, то есть для меня понятно, ясно. Ну, я потом вам объясню, да, то есть, что я имею в виду, да, ну, вообще тема какая. То есть какая именно ситуация, да, чтобы вы меня поняли, да, то есть и объясню вам эту логическую цепочку. Вот я вас сейчас слушаю, да, и вы правильные вещи говорите, вы говорите все верно. И то есть я это понимаю прекрасно, наверное, плачу я не зря. Но я вам так хочу сказать, что, ну, то есть, понятно, религия – это отдельная тема, но Бог, ну вот, да, просто я вам говорю, ну, то есть я не настолько там верующий человек, чтобы там бить, знаете, как и там люди лбы врата церкви. Нет, совершенно нет. Но я верю в Бога, я молюсь, и я спасибо Господу за то, что Он меня действительно спас, помог во всех этих моментах. Вот вера мне помогла не сойти с ума. Понимаете? То есть я не проповедую веру, то есть, да, не вопрос, ну, то есть я христианка, кто-то мусульманин, кто-то там, да, то есть ортодокс и так далее. Пожалуйста. Просто я вам говорю, что религия, она очень сильно помогает людям. То есть Да, вот эти все конечно, грехи, когда это же... люди ищут опору, конечно. Человек грешен, это грех, он должен его отмолить. И тогда Бог его услышит, он его простит и даст возможность вот даже
те же аборты. Да, Смотрите, Анастасия, да, давайте мы не будем эту тему дальше, немножко отвлеклись от линии, да, мы продолжим с генограммой. Я тоже в церковь иногда хожу, одно другому не мешает. Дело в том, что мы здесь говорим о точном инструменте, очень точном инструменте, да, который нам помогает решить свои проблемы, ну вот трудности, да, там, где вот молитва не помогает, например, да, конечно, у нас есть внутренняя опора, и бывают чудесные исцеления, я такие знаю тоже, когда человек там не делает расстановку, допустим, а ходит в церковь, и ему помогает это, да, он находит исцеление души. Ну вот иногда люди боятся, например, расспрашивать, да, вот больно, плакать, вдруг там бабушки начинают плакать, начинают расспрашивать, и даже как-то страшно узнавать, может быть, правду, да, зачем ворошить прошлое, вот есть же такое, да, зачем, ну вот было и было, ну вот они там уже большинство на кладбище лежат, и что их там души беспокоить. Но на самом деле то, что расстановки говорят нам, да, это то, что вот как, опять же, можно, как поговорка, как шило в мешке не утаишь. Вот все, о чем замалчивается в семейной системе, да, любое исключение, любой забытый, любой без вести пропавший, там, самоубийца, который в психбольницу попал или что-то такое, все, о чем семья замалчивает, оно само по себе не исчезнет. Это память рода, которая будет все равно навязывать вот эти сценарии, как у каждого есть вот этот скелет в шкафу, да, то, что семья скрывает, кажется, что забыли уже с годами, да, ну, например, тоже вот история там, дедушка, например, покончил жизнь самоубийством, в 18 лет не хотел в армию идти, да, вот пришла там Великая Отечественная война, просто он вот покончил жизнь самоубийством. А потом внук, вот клиентка просто тоже реальная история, в 18 лет ребенок, попытка суицида, вся семья в шоке. Откуда? Мать просто пришла вот с таким запросом, что вот, ну, непонятно, что делать вообще. И система навязывать будет вот это, понимаете, пока мы не вспомним про того дедушку или еще того, чей сценарий повторяет потомок, но мы сами эти потомки, вы поймите, что каждый несет эту печать. Поэтому страшно или нет, ну да, это неприятно, может быть, иногда это эмоционально очень сильно, и да, мы видим это в расстановках, но это нужно прожить, чтобы освободиться и освободить вот этого потомка в том числе, и начать проживать свою собственную жизнь. Потому что когда мы уже знаем, например, вот про генограмму, про расстановки, мы знаем, что, возможно, вот эта ситуация какая-то в нас повторяется, и мы можем сделать работу. Здесь уже у нас выбор появляется. Мы можем дальше повторять эти страдания, неудачные отношения, безденежье, болезни. Или мы можем все-таки обратиться к специалисту и попробовать что-то, или сами начать эту работу, сами составить генограмму. На самом деле это очень красивая работа. И если вы вспомните, вот раз уж если мы немножко тут про религию тоже говорили, про церкви, в 17 году-то все церкви сожгли, и с этими церквями сожгли все родовые книги. И никто теперь не знает, кто у нас, ну, не вопрос, герцогиней или крестьянкой мы родились, да, но сам факт. Например, здесь в Германии у меня есть знакомые, у которых вот парочку таких видела, на стене огромные плакаты, где 1300 какого-то года начинается родовое дерево, потому что это сила, это сила, это сила рода, это поддержка. А когда мы не знаем никого, там бабушек, дедушек хорошо, если знаем, а про там уже и неизвестно, да, и спросить уже
некого, то просто нам сложнее проживать свою жизнь, сложнее принимать ситуации, которые к нам приходят, а они разные приходят. И они не всегда позитивные, эти ситуации. К нам каждый день какие-то ситуации приходят. Вот скажи, пожалуйста, Ев, вот и есть люди, которые, я думаю, что которые сегодня пришли, они реально хотят узнать, как этот инструмент работает, но есть такие скептики, которые говорят, что это просто какое-то гадание на кофейной гуще или непонятно, что мы хотим там нарисовать, какие события. Да. Что ты можешь по этому слову Ну сказать? вот я уже говорила, что генограмма на самом деле, она за пределами просто расспросов о роде, да, и это абсолютно такой точный инструмент, и у которого есть научная база, сотни и тысячи подтвержденных клинических психологических исследований. Саму структуру, вот как мы ее знаем сейчас, ее разработала Анселин Шуценберг. И дальше потом еще есть такие вот Мюррей Боун, Моника МакГолдрик, Редрик Гансен. Это классики семейной терапии. Эта генограмма используется в психотерапии, в медицине, в социальной работе для того, чтобы воспроизводить вот эти вот, поднимать на поверхность эти сложности. Поэтому это работа с фактами, как я уже говорила, это никакая не магия, только факты. А можешь сказать, кому генограмма вот прям вот сейчас необходима? Вот люди придут, и какие 3 признака, что им точно нужно сделать генограмму? Да, вот, ну, спасибо, да, вот каждому можно сделать генограмму, конечно, я буду это и дальше говорить, но если у вас, например, ваши отношения с партнером все время складываются по одному и тому же сценарию, повторяется, да, или с разными партнерами заканчивается по одному и тому же сценарию, или вернемся к материальную жизнь, да, вы достигаете определенного уровня дохода, например, и тут же деньги сливаются, что-то происходит, как будто кто-то отрезает. Вы потом опять накапливаете или зарабатываете, и опять сливается. Повторяющаяся такая неудачная ситуация. Или, например, вот как мы уже говорили, есть физические симптомы, которые медицина не объясняет. Или как вот есть тоже знакомая, да, анализы показывают все хорошо, человек себя плохо чувствует. А врачи, ну вот попейте витаминчики, ну давайте мы вас проколем. Ничего не могут найти, и тогда нужно, конечно, и врачей, слушайте, мы всегда отправляем к врачам, к медикам, если такая есть физическая проблема. Но вот составление генограммы вот в таком конкретном случае может помочь найти зависимость, начало болезни у бабушки, у дедушки, может быть, в таком же возрасте, или заболевания, или потери, да. Поэтому если хотя бы одно «да», то вам точно нужно составить генограмму, иначе вот эти повторения бесконечные будут не только у вас, но и у ваших детей. И это, кстати, тоже был один из аргументов, почему я стала расстановщиком, понимая о том, что, делая работу по расстановкам, я облегчаю своим детям жизнь. Да, я не изменю их судьбу, они приходят сюда со своей кармой, судьбой, и я за них не могу жизнь прожить, но облегчить я могу. Вот 10 числа мы будем проводить семинар, где будем делать всем генограмму. И что конкретно люди унесут после этого? Да, то есть мы сегодня поговорили о важности и какие трудности, да, может генограмма помочь исправить, но как раз в воскресенье мы будем составлять собственную генограмму
которую вы прорисуете своими руками, есть шаблоны, есть конкретные люди и поколения, которые влияют на нас, есть список конкретных вопросов, которые нужно задать себе, которые нужно задать родственникам. И это, понимаете, не на 3 часа практикума, но вы получите материал и начнете делать работу, которую продолжите потом самостоятельно. И, как я уже говорила, ресурсы, интернет-ресурсы, в которых вы самостоятельно тоже можете не только найти тех, кто забыт, но и, например, по составлению генограммы. Да, то есть то есть я подготовила шаблоны, где вот Оксана спрашивала, да, что вот, если я не знаю, да, будет шаблон. Но можно и в электронном формате красиво составить как книгу своего рода. Это то, что мы можем оставить своим детям, презентовать для своей семьи красиво оформленную. Не схема, как мы это делаем в генограмме с кружочками, квадратиками, стрелочками, там тут крестик, там нолик, а красиво оформленную книга рода. Это очень красиво. Может быть, работа сделана. Вот человек будет составлять генограммы, и вдруг он столкнется с ситуацией, вспомнит ситуацию очень сложную, с которой ну, там, эмоциональный контакт войдет, и ему будет сложно справиться. Что можно ему сказать об этом? Ну, Потому что мы во-первых, все проживали события, и даже бессознательно мы их проживаем. И иногда приходит какая-то ситуация, что нас захватывает. это так, потому что поле действительно захватывает, и когда мы находим вот эту болячку, скажем так, да, когда мы находим этот пункт, мы обязательно эмоционально как-то реагируем, и это очень хорошо, даже если мы будем эмоционально реагировать. Это значит, мы в точку попали. Но здесь беспокоиться не надо, поэтому мы с вами в защищенном пространстве, в кругу специалистов, которые делают тет-а-тет работу почти каждый день с другими клиентами. И на самом деле, вскрывая вот эти вот вещи, мы начинаем получать только силу. Поэтому нужно развернуться просто в эту сторону, посмотреть, не бояться, без страха, а с уважением к предкам, которые проживали тяжелые времена. На самом деле и наши бабушки, и то есть и войны, и репрессии, раскулачивания тоже были нелегкими для них. Просто из уважения к их судьбе, но мы не обязаны нести их трудности. Да, вы поймите, что это может быть первым шагом к себе, к своей собственной жизни. И я от всего сердца желаю вам сделать этот первый шаг 10 уже прямо мая. Остались ли у вас вопросы до того, как мы завершим? Мы уложились в час, мы молодцы. Спасибо, Лена. Вопросов нет. 10 мая, да, мы будем делать, ну, Да, генограмму, да? да, 10 Семейную, мая да? вы напишите, каждая из вас получил от меня ссылку на Zoom, поскольку вы в Zoom. Напишите мне, пожалуйста, как вы хотите участвовать. Вы хотите живым образом прийти, чего я вам советую, в Берлин, да? Но не все могут живым образом прийти. Оксана, я знаю, что ты и Кристина за пределами Германии даже находитесь, да, я уже не говорю про Берлин. Но мы найдем обязательно возможность просто сделать запись. Я подумаю, как вам отправить этот шаблон, чтобы вы самостоятельно могли просто поприсутствовать. Просто напишите мне о своем желании, и мы организуем тогда технически онлайн. Это будет не так, как мы сейчас, потому что в зале будут люди, и мы будем работать с людьми. Но так как я не одна буду работать, то мы как-то с Леной и с нашими другими коллегами
Андрей сейчас в самолете летит из Швеции в Берлин. Был у сына на выпускном. Тоже в воскресенье к нам присоединится. Так что вас ждет очень доброжелательное пространство, защищенное пространство. Не бойтесь сделать этот первый шаг к себе. Спасибо вам. Vielen Dank. И Магерн. Ну что ж, Лена, хочешь что-то сказать напоследок? Кристина хочет сказать. Про время хотела спросить. Во сколько в 10 мая будет? В 11 по берлинскому времени, ну, по Да, поняла. немецкому. Мгм. Спасибо за ответы, за всю информацию. Спасибо, Кристина, рады были видеть тебя. Я извиняюсь, Да, вы и- выслали, да, то есть время. Ну, то есть вы вышлите, да, ну, то есть визитку приветствия. Вы напишите мне на mail, да, напишите, как вы хотите участвовать, вживую или онлайн, и я пришлю все детали. Обратно на тот же mail, с которого вы получили ссылку на Zoom. Да? Спасибо. Естественно. Хорошо. Можно на русском или на немецком? Ну, на русском. Я на немецком не смогу провести, хотя 15 лет почти живу в Германии, я ориентируюсь на русскоязычную аудиторию. А у немцев немножко другой подход к расстановкам. Мы представляем школу французскую, не сказала, кстати, это важно. Французская школа по методу Индриса Лаора, потому что некоторые знают по Берту Хеллингеру. Понятно, что это что-то похожее, но все-таки есть отличия. И мы, конечно, очень благодарны за то, что когда-то получили эти знания и были лично знакомы и с Индрисом Лаором, и с мастерами, которые передают, и до сих пор передают. И мы до сих пор учимся. То есть это такой процесс бесконечный. Учись. Ну что ж, Окей, спасибо. Да. Спасибо, дорогие друзья. Мы надеемся увидеть вас в воскресенье и хорошего продолжения вечера. Пока. Вам взаимно. До свидания. Пока. Танец сердец.